Вот, значит, обнаружился какой звук. Бывает не всегда, иногда его нет, иногда он есть. Значит, при включении положения рычага либо в драйв, либо в нейтраль, либо на заднюю передачу и нажатие тормоза, возникает вот такой вот стук. То есть вот я нажал на тормоз. Отпустил, он пропал. Снова нажимаю, он появляется. Вот что это.